Дорогие друзья, всем доброго утра, всем здравия сибирского. Сегодня у нас 15 ноября, пятница. Хочу поздравить вас с завершением рабочей недели. Это касается тех, кто работает пятидневную рабочую неделю. Хочу пожелать вам, чтобы рабочая пятница прошла у вас плодотворно, продуктивно, а самое главное быстро. И наступил ее вечер, а за ним долгожданные выходные, которые вам также хочу пожелать провести в кругу родных, близких, друзей. Всего вам самого хорошего. Берегите себя и своих близких. Хорошего дня.